кормишь, милый мой? Мне ж тоже мам рыбки заготовила. Артём, смотри, как я сальтуху научусь лучше делать. Соник доедает и облизывает тарелку. А вот 5 дней назад, когда мы его забрали, он даже не умел вообще кушать. Вообще не умел. Мы ему в тарелку наложили грибов. Оказывается, грибы они вообще не едят. Ягод. Оказывается, ягоды они тоже не едят. Положили, потом прочитали, что он мясо любит. Положили ему курочку. Он тоже его не ел. Привет, Соник. Потому что у него зубов не было. Его вспышка пугает. И вот за неделю он научился, смотрите, как полез в свою тарелку. Он в воде купается. Полез, и он любит купаться, он Денис говорит. Да? Вот, он Да. мне попался. А это у него вон домик ему соорудили, он там закапывается в этот домик. Ну, я не знаю, зачем мы поставили вот эту крутилку для хомяков. Надежде думает, что... Надежде, наверное, думает, что Он он так бегает. будет бегать. Бегали, на видео бегали в ютубе. Но он еще не Там умеет. африканские ежи. Ну, в общем, самое милое домашнее животное не это вонючее. ежик, да. Ну, говорят, он ночью просыпается и все время что-то Да, там это копошится. правда. Что делать? Ночью просыпается и начинает носиться. Да? Все, сел в тарелку. Ну, они ночные Я же сейчас воду животные. поставлю. Че, Артем, понравился тебе, Соник? Смотрите, я воду положу. Понравился? Я воду положу. Сейчас Артем не желает разговаривать. Он Ну, пусть даже его мама скажет. Понравился, понравился. Первый раз так видим. Хорошенький. Я поставила ежику воду. Колесенький Соник. Тема просто завис, скажет, ничего себе ешь. Ну, Сейчас тарелку. будь счастлив, Соник. Соник, смотри, водичка купайся. Прости,